Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні черговий анекдот від дядьки Сашка, тобто від мене. Оскільки йдеться про та руськомовного населення, то розкажу його руською, щоб було зрозуміло і цьому апологіту і руськомовному населенню. Густой ліс по лісу бридуть білоснежка, дюймовочка і капець який брехунець. Когда смотрят, значит, стоит изба, написано изба правды. Ну, белоснежка первая пошла, там зеркало, которое вот про всех все знает и рассказывает. Белоснежка выскакивает, плачет, говорит, думала, я самая красивая, у зеркала спросила, а оно мне говорит, что нет, есть спящая красавица, вот она самая красивая. Ну, следующая пошла дюймовочка, выходит. Плачет страшно, говорит, я думала, что я самая маленькая на всем белом свете. Оказывается, нет. Есть еще мальчик с пальчик, который еще меньше меня. Ну, пошел и капец, який брехунец. Зайшов потом выскакивает и кричит, да что ж такое, что ж я не капец, який брехунец, да кто такой?